Самый большой фитна, который после себя оставил посланник Аллаха, это женщины. Аллах, очень большая фитна. Эти женщины, вот сейчас мы выходим, они, субханаллах, как на подиум вышли, оголили свое тело. И они касиятуль арият, как сказал посланник Аллаха, они одетые, раздетые. Одетые, потому что на них какие-то тряпки есть. Раздетые, потому что их тело полностью можно описать. Они прозрачные, обрезанные, куски просто материи на их телах. Я не знаю, у них или денег не хватает, чтобы закрыть этот аврат полностью, они, чтобы сэкономить это берут. Или это мода, на самом деле, это страшное положение. У них, у каждого есть и брат, и муж, и отец, и дедушка, и дядя. Или эти люди не мужчины. Я за ислам вообще ничего не говорю. Мусульмане вообще не может такое допустить. Он умрет просто, не выпустит такую девушку из дома. Я говорю, просто хотя бы мужское достоинство. Потому что Аллах в Коране это тоже отвечал. Он говорит, среди му'минов есть мужчины, которые свои слова за свои слова отвечают. Свой договор, который Аллаху дан, он выполняет. Когда Аллах приказал в Коране, закрывайте свои красоты, скажи Мухаммад, саллаллаху алейхи, своим женам, своим дочерям и женам и дочерям мусульман, чтобы закрывали свои красоты. Это приказ от Аллаха. И если мы говорим, мы мусульмане, я тоже говорю, что она мусульмане. Ислам означает покорность. Где покорность Аллаху? Аллах приказывает, закрывай, а ты открываешь. Пока они не закроются, не оставляй их. Каждый день настигай. Каждый день насиха делай. Каждый день ругай. А ты как хочешь вообще? Что ты просто один раз сказал, и все, я сказал, там сказал. Это же твоя сестра, она в фитну мужчин, субханаллах, вергает. Кто-то со своей женой выходит, он мусульманин, говорит, я соблюдаю, она вообще без хиджаба. Ты как с ней можешь выйти вообще? Не выпускай ее из дома. Если не соблюдай, сказал, отвези их своим родственникам, своим родителям. Пусть дома сидит там. Куллукум ра'ин ва мас'улан ра'ияти. Вы этот хадис понимаете или нет? Каждый из вас пастор будет отвечать за свое пасторство. Как ты будешь за судный день отвечать? Я ее попросил, она не послушала, что ли? Если не слушается, отвези ее домой к родителям. Пусть отец ее отвечает за нее, если он не воспитал ее в исламе. Если ты мужчина, если ты мусульманин, пусть одевается по исламу. Аллахи, нам стыд и позор. До сих пор просто полуголых. Сейчас потеплело, все разделись. Это же твоя честь. Из-за этой чести ты можешь жизнь отдать, и ты шахидом умираешь. Если она оголилась, нету чести. Потом начинаешь про халифат и про какие-то великие темы рассуждать. Свою сестру и жену не можешь одеть. Тем более дочку. Наши дочери, они растут. У нас здесь есть уже взрослые по 40 лет, которые братья. У вас дочери растут. И они хотят замуж. И большинство из ваших дочерей сидят в интернетах. Ищут себе мужей. Я знаю имамов и знающих людей, которые их дочери там сидят. Потому что они общались с каким-то братом, и они приходят, скажи ему, чтобы выдал замуж, он не выдает. Брат, или ты за ними следи, и забери у них телефон и компьютер, или ты быстро выдавай замуж. 16 лет замуж выдавай. 14 лет девушки замуж просятся. Валлахи, 8-классные девушки замуж просятся. Это для вас они девочки, потому что на коленях твоих выросли. Для мужчин они обычных, она женщина. Она девушка, которая может замуж выйти. Побыстрее, как только к вам придет мусульманин, соблюдаешь, выдаешь замуж быстро. И так, что ты от себя гору снимаешь. Не тяните это. Они замуж не выходят. Каждый год, когда замуж не выходят, они сидят там, здесь, общаются, фитну делают. Они тебе улыбаются. Она говорит, я иду к тете, я иду к сестре, я иду к однокласснице. Она не знает, Аллах алям бьяна. Ты последний узнаешь, отец. Брат, ты тоже последний узнаешь. Или выдавай ее замуж, или нормально контролируй за ней.